Всем привет! Решила сейчас спектыцу порох шарлотку. ну По новому рецепту. Добавляю в муку 12 ложек муки, 10 ложек сахара, столовая ложка, ну, чайная ложка, вернее, соды, и чайная ложка Лимонной кислоты. Сейчас буду заливать водой. Делается, як на оладі. Яблочко поріжу сейчас і в духовочку. Духовочка буде сейчас розігрівається. І вкусняшка буде. Спечу пирог. Вот, вот так воно, получается замішується. І воно сразу. На него реакция. Як на Аладе. Добавляю сюда 7 ложек Алии. Он уже будет боль-боль. Добавлю 7 ложек Алии. хорошо размешать надо если такая реакция даже модные яиц не молока интересный рецепт осталось сейчас яблок много тоже не надо кидать ну вот, то вот так вот. и добавляю аллею Яблочко дольками, кусочками, поріжу, на противень і в духовочку. Добавила ось олію. Я все перемішаю. на противень з яблучками. І в духовочку. Вкусний пирог получається. несу свій пирог в духовку.